предыдущей битве победил GTA. Сегодня Херобрин против Билла Шифра. Мне немного жаль вас, мистер, что за болезнь такая? Треугольник тупо странный, на квадрат сил уже не хватает. Я пришел сюда за проигравших отомстить. По кирпичик удара сберут и начал уже всех бесить. Одноглазый желтый Билл, аутсайдер жалкий. Я Херобрин, вселяю ужас в мир. Злодей самый опасный. Все загадки твои, Шифр, полная фигня. Меня 5 лет пытаются найти, тебе такого не понять. Пускай все говорят, что я ошибка, но я призрак брата ночи, так было предрешено. А ты рисунок и не больше, хватит тут искать загадок. Херобрин размазал Шифра, вкус победы будет сладок. Ты? Ну, пора познакомить тебя с моей реальностью. Сам себе надумал, что легенда, сам в нее и верит. Увидел тебя хоть раз в игре на самом деле. Герой рассола Херобрин звучит невероятно тупо. Ну что ж ты, парень, приуныл, со мной сражаться было глупо. Я масонов знак и отец иллюминат. Да ради Билла смотрят Гравити. Никому не интересен, правда. Весь майн унылый, всем надоел в конец. Все пишем Херобрин, отстой. Ну как тебе квадрат? Я лжец. Могу в разум проникать, а ты стоишь и наблюдаешь. Я могу мир весь разрушать. Чувак, походу ты лагаешь. Золото скупай скорее, реальность лишь иллюзия. Херобрин, фантазия детей отныне зваться будет лузером. Да вы достали, ребята, что Гравити, что Майн. В каждом углу постоянно хвалитесь, как много тайн. Недостойны оба вы победы. Вам понятно, клоуны? Ха-ха-ха, они оба дно, запомни. Чего он сказал? Да фиг его знает. Кто выиграл, решать тебе.